Весель, брат, и часы настали, день. Ж... Скажи, пожалуйста, что вы наше место комфортным для жизни? Я не считаю наш город комфортным для жизни. И в принципе для этого есть наглядная картинка. Можете посмотреть на тротуары в нашем городе, которые находятся под сказать, влиянием горосполкома, которые должны делать эти тротуары. Я думаю, что здесь очень сложно маме с коляской пройти, в принципе. У меня жена гуляет с ребенком, и здесь ей очень сложно пройти, потому что вот ребенок даже может просто выпасть с коляски. Это даже очень небезопасно. Як ви гадаєте, чи наше місто дає можливість людям розвиватися, реалізовувати свої можливості та потенціал? E, Значить, наш город не... не дает возможности полностью реализовывать себя. То есть я как предприниматель, который уже создал за 10 лет предпринимательской деятельности около 70 рабочих мест на сегодняшний день. То есть если мне дают возможность поставить вот киоск, там часовую споруду в городе, то я не пожалел 100 тысяч 000 гривен на постройку вот такой клумбы из гранита, из натурального. И в то же время, в принципе, вы прекрасно видите, в каком состоянии тротуары, которые делает город. И с другой стороны, город не, не дает возможности реализовывать, расширять свой бизнес, а только за последний год у меня демонтировали два киоска и это я понес убытки больше 200 тысяч гривен и потом никакой ответственности не несет за это то есть виновных до сих пор не нашли на счет киоска работала в центре по улице Дашкевича. Наш киоск демонтировали. Пришла в один прекрасный день на работу, и киоска нет. Исчез, работы нет, осталась без работы. Три месяца, четыре где-то искала работу. Нигде не могла найти, но тоже тяжело найти в нашем городе где-то работу и вообще. Тоже ребенок дома, кормить семью очень тяжело и Потом, благодаря что освободилось место здесь, хозяева позвонили, перевели сюда в центр. Вот, работаю сейчас здесь. Ну, перспектив тоже не вижу, куда-то устроиться на завод или куда-то в нашем городе это очень сложно. Вы задоволены работой тут? Тут да. Хозяева хорошее задоволение. Да, ну, было бы, может, где-сь бы место, где-сь на заводах, у нашем месте, то, может, да, пішла б десь краще, на більшу зарплату и і... А поки що, звісно, влаштовують. Нам очі ніжно закрили, губи, медом змастили, душу кинули, просто. Так. Голосували, народ голосував, не знаючи, що таке самоврядування. Общество, город, область зарабатує гроші для того, щоб мати можливість реалізувати програму життя в городі для молодежі. Не тільки дороги. А жилье, потому что молодежь в основном без жилья остается. Не те, що там дороге. Надо нормальные малосемейки строить, чтобы жилье, работу дать молодежь и так далее. Для молодежи создать перспективу, чтобы она двигалась и дальше развивалась. Я живу на Украине, я очень люблю свою страну и очень люблю свой город. Но мне очень больно осознавать, что на сегодняшний день наш город входит в двойку самых депрессивных областных центров на Украине. И никакой перспективы нет. При нынешней власти, посмотрите, какие у нас дороги. Чем занимается наш мэр, непонятно. Значит, не, не работают ни один из 16 градообразующих предприятий. Процветает рейдерство, коррупция. На сегодняшний день без 5000 долларов в горы не зайдешь. Такое ощущение, как будто нашего мэра Иногороднего к нам специально заслали, для того, чтобы тут проводились диверсии, для того, чтобы наши черкасы не развивались.